Газа, элит, у них масса корпоративных проблем, вы тоже знаете. Масса корпоративных проблем. Керівник області подякував главам мест за спокой, який те забезпечують у своих территориальных громадах. И я, как председатель областной государственной администрации, и прошу и требую, и призываю вас, давайте мы найдем вот эту единственную мудрую золотую середину, которая позволит нам, не обостряя отношения ни с кем, выровнять эту ситуацию. В принципе, люди уже устали от вот этих всех потрясений. И вы как руководители, которые каждый день общаетесь с людьми, смотрите им в глаза не через там какие-то призмы э, вертикали власти, а вот напрямую. Я думаю, это понимаете лучше всех. Мэры миста в свою чергу высловили полную готовность до співпраці. Их підтримують и народные депутаты, выбранные до Верховной Рады Луганщины. И нам бы хотелось бы, чтобы мы выработали такую стратегию совместно с народными депутатами от Луганщины, областной государственной администрацией, мэрами городов, чтобы концепция реформирования непосредственно органов местного самоуправления наступила. И в этом важную роль играет как никогда сегодня областная государственная администрация. И вот те заявления, которые и вы сейчас сделали, что вы готовы рассматривать проблематику, вы готовы рассматривать, чтобы по большей степени была децентрализована власть непосредственно с Киева, чтобы полномочия и бюджеты формировались на местах. Михайло Болоцький озвучив кілька прохань до керівників міст, серед яких стабілізація соціально-політичної ситуації, забезпечення правопорядку та безпеки громадян, а також організація посильної допомоги українській армії та прикордонному загону.